очень много к выпуску комментариев от советофилов, возбудившихся на правду об экономике досоветских стран Балтии. Разумеется, для воспитанных на советско-российском агитпропе правда неудобная, поэтому они отчаянно пытаются либо как-нибудь принизить ее, либо вовсе отвергают, причем приводя обычно смехотворные доводы. Рассмотрим пару наиболее типичных комментариев. Автор сознательно умалчивает об оставшейся технической и научной базе доставшееся наследство от Российской империи, сразу же переходит к так называемым мифам от СССР. Дербцкого университета как бы и не существовало, Рижское политехническое училище с 1896 года, Рижский политехнический институт, Академия Петрина или Елгавская академическая гимназия, которую часто считают первой высшей школой на территории Латвии, 1775 год. Мифы без всяких кавычек. Я вырос в СССР и хорошо с ними знаком. Нам все время брали про отсталость и бедность досоветских стран Балтии. Народ, которых якобы только и ждал того светлого дня, когда попадет в великий и процветающий СССР. Иначе как объяснить практически одновременное добровольное вступление 3 стран? С фактами в руках я эти мифы опровергаю. Особенно одаренным рекомендую еще 2 раза и предельно внимательно посмотреть первую часть выпуска, в которой рассказываю о том, что представляли собой Эстония, Латвия и Литва в составе Российской империи и с каким наследством вышли из Первой мировой войны и борьбы за независимость. Латвии это стоило даже трети населения и львиной доли промышленности, либо пострадавшей в ходе боевых действий, либо эвакуированной. В основном на территорию будущего СССР. Да, существовали вузы, только вот большая часть упомянутого комментатором Политехнического института в 1915-м была эвакуирована из Риги в Москву. Было перевезено оборудование химической, физической и других лабораторий, туда же переехали многие преподаватели и студенты института. В Москву была перевезена почти вся библиотека, насчитывавшая около 120 тысяч томов и по своей научной ценности превосходившая многие книгохранилища Российской империи. Рижский политех разместился в 5 московских учебных заведениях и стал родоначальником Иваново-Вознесенского политехнического института. Остатков политеха в самой Риге хватило только на создание технического факультета Латвийского государственного университета, основанного в 1919. Значительную часть Юрьевского Тартусского университета в 1917 году тоже эвакуировали в Россию. На этой базе был основан Воронежский университет. Так что многое новым государствам пришлось создавать практически заново, особенно Латвии. И это им удалось. Тогда как советская пропаганда нас уверяла, что все было профукано, прибалтийские государства якобы к 1940 году пришли к банкротству. Как сейчас российская пропаганда несет чепуху про деиндустриализацию наших стран, тогда как обрабатывающая промышленность Латвии создает добавленную стоимость на человека чуть ли не в 1,5 раза больше, чем в этой самой России, а у Эстонии и Литвы вдвое больше российской. В итоге Россия тырит на украинском фронте эстонские роботизированные платформы Темис, а Литва держит половину мирового рынка низкочастотных лазеров. При этом мы ведь все получили советское наследие, а Россия еще и колоссальную ресурсную базу. Но какие разные результаты?